данный момент мы прибыли в ЖК Южное море, дом 16-этажный. Здесь строится 3 дома. В первую очередь первый дом, он уже готов. Сейчас сдача этого дома будет происходить в 2018 году, в конце года. Остальные дома будут сданы в 2020 году. Сейчас мы вам покажем планировки, квартиры, что с коммуникациями. Это я вам все расскажу, когда мы поднимемся на этаж, покажем вам квартиры. Вид, самое главное, вид всех квартир здесь на море, на горы, на лес. Прошу, приглашаю вас за мной посмотреть такой прекрасный дом. Итак, мы зашли в сам дом. Мы находимся на 6-м этаже. Дом полностью монолитный, без шлакоблока. Звукоизоляция, сами представляете, какая. Дом бизнес-класса. В данный момент в подъезде мы видим разводка полностью вся есть. Вода заведена, канализация заведена. Сдача дома, напоминаю, что второй квартал 2018 года. Сейчас мы пройдем, посмотрим квартиру. Квартира общей площадью 69 квадратных метров. Пойдемте. С видом на море, с большими витражными окнами. Ну, сами сейчас все увидите. Стоимость этой квартиры составляет на сегодняшний день 7 миллионов 245 тысяч рублей. В данный момент у меня такое чувство, мне очень хочется здесь сесть в хорошее мягкое кресло, заварить себе чашечку кофе ароматного и посидеть в такой красоте, расслабиться, посмотреть на море. Такой релакс, он просто словами не передается, его нужно почувствовать. Сейчас я приглашаю вас пройти в квартиру 34 квадратных метров общей площади. Квартира свободной планировки. Пойдемте посмотрим. Эта квартира такая же, с такими же прекрасными видами на море. Стоимость этой квартиры на сегодняшний день 3 миллиона 570 тысяч рублей. Сейчас я нахожусь в квартире, которая площадью 39 квадратных метров, с прекрасным видом боковым на море и в горы, в лес. Стоимость квартиры 3 миллиона 900 тысяч рублей.
стоимостью 3 миллиона 600 тысяч рублей. Пойдемте посмотрим саму квартиру с огромным панорамным видом, горы, лес. И птицы поют, если вы слышите, ну прям это неописуемое впечатление. Сейчас я представляю вам квартиру 77 квадратных метров. Стоимость этой квартиры составляет 8 миллионов 400 тысяч рублей. Но здесь даже можно потеряться. Здесь столько окон, столько комнат. Пойдем посмотрим. И панорама здесь выходит и в горы, и в море. То есть видно все под настроение. Сегодня настроение одно, смотришь в горы, завтра другое смотришь. Подводим итог по ЖК Южное море. С прекрасным названием Южное море. Значит, дом бизнес-класса. Дом находится на территории, общий застройщик застраивает 3 дома. Территория застройки составляет 1,5 гектара. В данный момент первым сдается вот этот дом, который за спиной у меня. Остальные 2 чуть ниже к морю. По квартирам, по ценам, по стоимости я уже озвучил стоимость квартир. Что здесь будет? Здесь будет 3-уровневая парковка в 3 уровня. Здесь будут детские площадки. Здесь будет нежилое помещение 4-этажное, в котором будет находиться фитнес, магазин, всевозможные салоны, детский сад частный, медицинская клиника. До моря здесь 500 метров. Территория будет полностью с ландшафтным дизайном. Здесь очень приятно жить. В принципе, на сегодняшний день стоимость порядка составляет 100 тысяч рублей за квадратный метр. Но напоминаю, что это бизнес-класс. ЖК строится по ФЗ 214, поэтому сегодня его можно покупать, сегодня его можно подписывать договор долевого участия и регистрировать в Росреестре. Мое личное впечатление по данному комплексу: здесь хочется находиться, здесь хочется жить, здесь хочется творить, ну, хочется все. Он очень хороший. Если у вас возникло желание непреодолимой силы приобрести квартиру в этом доме, я буду рад посодействовать в приобретении квартиры в этом комплексе. Дальше мы направляемся вниз по району, прогуляемся, посмотрим, где магазины, какая инфраструктура, автобусные остановки. Пойдемте.
Если вам понравился наш видеообзор, добавляйтесь в нашу группу. Напоминаю, меня зовут Олег Реснянский. До новых встреч, всего доброго.